Доставка посылок 17 января 2025 года. Личинка замка двери Honda Civic. Петли двери Toyota Camry 40 в таком состоянии. Накладка наружной ручки двери Toyota Corolla 120 кузов. Патрубок воздушного фильтра Toyota Corolla 150 кузов. Подкрылок задний Honda Accord 7. Рычаги Honda Civic, задний левый, задний правый. И вот такие рычаги Honda Civic, задний левый, задний правый. Все в таком состоянии.